Так, теперь продолжаем про согласные буквы. Их здесь 24. Так, начнем. Первое это П. П. Parrot. Parrot. Вот этот звук. П. Parrot. Следующее это Б. Б. Здесь слово bag. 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 Следующее К. К. Звук К. Получается слово key. Key. Вот он. Так, дальше. Г. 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 Слово girl. Girl. Вот он. Так, дальше идем. Так, Ф. Вот. Ф. Ф. Слово flower. Flower. Так, вот он. Flower. Следующее это В. В. Слово vase. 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 Вот. Дальше идем. Ц. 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 Слово цай. Цай. Вот он. Следующий. Д. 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 Слово dog. Прям выговаривайте до конца. Dog. Потому что на начальном уровне это очень важно. Выговаривать слова. Dog. Так, дальше идем. С. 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 Snake. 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 Вот он. Следующее это З. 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 Зебра. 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 Вот он. Да? Так, дальше идем. Вот это такое, знаете, сочетание двух букв. То есть вот этот звук произносится как Ш. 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 Вот сочетание двух букв это S and H. То есть вот это сочетание дает этот звук. Слово shower. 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 Так, дальше. Здесь как бы тоже сочетание двух букв, но здесь больше относится словосочетание S and I, вот этих двух букв обычно дает звук Ж. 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 Вот television. Television. Видите? Television. Television. Так, дальше идем. Сочетание двух букв T and H. Вот, две буквы, да? Дает звук Ф. Ее практически не слышно. Для русскоговорящих очень тяжело приходится, он с опытом они начинают более правильно выговаривать, но на данном этапе как бы thumb, видите слово thumb, я практически его не произношу. Thumb. Thumb. Да. А дальше вот смотрите, если TH дает thumb, то вот здесь TH, слово mother. Mother. Вы чувствуете, как з есть, а здесь thumb. А здесь mother. Mother. The.
То есть более произносимые. Mother, mother, mother. Так, дальше. Сочетание двух букв в слове chess. То есть H и C, C и H дает звук Ч. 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 Chess. Chess. Так, дальше идем. Дж. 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 Слово jazz. Jazz. Видишь? Дж. Джаз. Джаз. Но мы не прям так, но джаз. Мы понимаем, что здесь д есть в начале. Дальше идет слово leg. Leg. Вот она. L. L. Leg. Л. Leg. Следующий звук это р. То есть не р, не р, а просто р. Р. Попробуйте это произнести. Р. Как наша р, но без вибраций. Р. Слово вот right. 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 Дальше. В. Which. В. Which. Which. Дальше. И слово йод. Йод. В данном слове практически CH не произносится. Произносится и сочетание дает как бы йод. Йод. Дальше идем. Слово monkey. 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 Вот он. Так, дальше. Н. Слово noise. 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 Nose. Nose. Так, вот смотрите, здесь если н, здесь такое сочетание, то есть проглатываем через нос. Singer. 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 В данном случае в слове singer практически не произносится слово G, буква G и R в британском варианте. Singer, то есть вот эти 4 буквы, первые 3 и 5 буква. Singer. Можно как бы американские более легкие, там singer, это нормально. А в британском там более идет singer. Следующий у нас вот это очень такое любимое слово. Ха. Как будто на выдохе. Ха. Ха. House. Ха. House. Как будто выдыхаем данный слог. House. Видите? Я не house говорю. House. А house. House. Так, давайте повторим теперь. Как обычно. Мы идем. Вы нажимаете на паузу. Переводите сами. Произносите сами. Потом со мной как бы проверяйте себя. П. Parrot. Parrot. Попугай. Дальше. Б. Bag. Сумка. Паузу ставите, сами делаете. Теперь я говорю. К. Key. Ключ.
Так, дальше идем. Г. Girl. Девочка. Дальше. Ф. Flower. Цветок. Так, дальше. В. Vase. Ваза. Ставите на паузу. Сами произносите эту букву, это слово. И потом нажимаете на продолжить. Т. Tie. Галстук. Следующее это Д. Dog. Собака. Дальше. С. Snake. Змея. З. Зебра. Зебра. Так, дальше. Щ. Shower. Душ. Ж. Television. Телевидение. Так, это, наверное, посложнее сейчас будет вам. Попробовали. Th. Thumb. Это большой палец на руке. The. Mother. Мама переводится. Ч. Chess. Шахматы. Дж. Jazz. Джаз. Так, ставите на паузу сами. Так. Л. Лег. Нога. Почему-то одна. Так. Right. Направо. Witch. Вот она. Ведьма. Так, дальше. Я. И. Йод. Яхта. Манки. Обезьяна. Так, дальше. Nose. Нос. Дальше. Singer. Давайте еще раз. Singer. Певец. И House. Это дом. Так, продолжим в следующем видео.